Сегодня 18 сентября, и с самой ночи идет дождь. То усиливаясь, то затихая ненадолго. Удивительное явление. Мы так отвыкли за лето от дождей. Были какие-то там на 10-15 минут, пару раз кратковременные. А этот серьезный дождь. Пасмурно, конечно, сумрачно как-то. Небо такое серое. На дорогах лужи. Я иду на Валберес. Понятно, другого времени не было. У меня там поднакопилось заказов. Надо их забрать. Да, ждали дождя, все равно. Почему, когда дождь, то грустно. Не знаю.